Позывной радио «Щука». Базовая антенна, но она больше на КВ диапазон. Сейчас она не в резонансе, на CB диапазон. Больше на КВ. Вот. На прием, Евгений. Да, все принято. Подскажите, пожалуйста, Володя, какая мощность, какой аппаратик работает? И потом я передам после вашего включения сразу охотнику Майк с Александром, с охотником сработаете. Подскажите мощность и аппарат на премии. Значит, здесь стоит Icom 746 Pro. 746 Pro, 100 Вт. 100 Вт на выходе сейчас. Ну, Евгения Александра я при предыдущем включении не слышал. У меня стоит помеха больше 5 баллов. Больше 5 баллов. Видимо, он выходил, я вот по информации Дмитрия, около 4 баллов. Поэтому вряд ли я услышу. Хотя послушаю на время. Охотник. Так, Женя, у меня тут был звонок, я не знаю, кто оператор, я его принимаю 2,2 балла на пределе разбираемости, 2,2 балла, вот, и понял, что у него мощность 100 Вт, а остальное я прослушал, у меня телефон был на приеме. Владимир, приняли охотника, нет? Нет, его я не принимал, прием. Да, Владимир, значит, охотник находится возле Минского моря, северное побережье Минского моря. Вы у него 2,2 балла проходили. Вот, я нахожусь территориально недалеко от аэропорта Минск-2. У меня хорошо, на слух 5,5-5,6. Вот, значит, Kenwood TS-2000 трансивер, 5/8 антенка на 15-метровой мачте. Вот, и ГУ-43 лампочка в тяжелом режиме сейчас работает в помощь. На приеме, Володя? Ну, принято. А эта мачта, она на земле стоит или где-то еще и на крыше? Прием. Я нахожусь на даче, она стоит на земле. На земле стоит 15-метровый телескоп от 145 станции, по-моему, точно не помню. Да, 145 станции. Как 140-я, только 15,3 метра. Телескоп немножко подлиннее, чем 140-й. С лебедкой, которая на приеме, Володя. Да, я принял.